когда у нас есть кашель, и мы знаем, что это не от закисленности чаще всего, а это просто уже бронхит, то есть начинается это с трахеита, потом идет бронхит, и потом может быть и пневмония, да, то для того, чтобы особенно у ребенка справиться с этим кашлем, все-таки это содержимое бронхов надо немножечко разжижать. И вот в этом плане я спаслась антилипидным чаем нашим. То есть, когда мы даем достаточное количество хорошего травяного чая, у нас прекрасный антилипидный чай, но есть еще и масса разных отхаркивающих трав, особенно если вы их вырастили сами, а не в аптеке купили. Особенно если вот такой есть корень дерюсила, который мне всегда дарит одна дама, выращивая на своем участке. Особенно я помню, мы собирали чабрец на вершине горы, когда мы в Кисловодске отдыхали с детьми, и они знали про свой кашель. И вот этот чабрец, когда ты его собираешь, а горы дают какую-то дополнительную энергетику. В общем, нужна отхаркивающая терапия, да, вот это. То есть какие-то травы, и очень хорошо помогает в этом плане наш антилипидный чай. И еще я хочу сказать, не надо начинать, потому что вот когда Светлана Владимировна говорила о причинах кашля, я говорила, что есть вирусный, а есть бактериальный, да? И аллергический компонент, он часто накладывается, мне кажется, он есть всегда, но почти всегда. Он присоединяется, да? И вот как бы это все нужно учитывать. И надо знать, что вирусный пройдет сначала, а потом, если через 5-6 дней, через неделю кашель не проходит, то здесь уже присоединяется бактериальный компонент. И поэтому назначать огульно антибиотики или как они называются? Десенсибилизирующие. Нет, не про десенсибилизирующие. Сульфаниламидные препараты с самого начала абсолютно не нужно. А нужно стимулировать иммунитет ребенка или взрослого. И это мы делаем с помощью нашего цинка. То есть дайте большие дозировки цинка. То есть если мы профилактически, даже я внуку даю в день 3 капсулы цинка сейчас на фоне коронавируса, то если это будет ОРВИ и вот острый период, то здесь можно давать по 3-5 капсул 3 раза в день, да? Согласитесь, коллеги, да? По многу. И тогда это прямо вы можете оборвать, и не будет уже необходимости воздействовать на бактериальную фазу, потому что она может и не наступить. Ну и, конечно, наш кардицепс, который у нас есть, который и профилактически можно давать, и как натуральный природный антибиотик фантастическим образом работает, безо всяких вот этих злых антибиотиков. И как врач, который проработал много лет в клинике легочной хирургии, я могу еще сказать, как справляться с кашлем. Нужна механическая помощь. Чисто механическая помощь, чтобы удалять мокроту. Значит, что нужно делать с ребенком? Ребенок должен ходить на руках. Он должен быть активный. С ним надо играть. Его нужно трясти. Ну, для начала, во-первых, если ребенок поперхнулся или взрослый поперхнулся, что мы обычно делаем человеку? Мы начинаем бить по спине. Согласны? Так вот, если вы в вертикальном положении начинаете кому-то бить по спине, то, что у него было в верхних отделах, начинает проваливаться вниз. Поэтому бить по спине нужно, когда человека перевернешь наоборот, вниз головой, и тогда его нужно бить по спине. И бить надо не сильно, а чуть-чуть похлопать. Но вот этот вибрационный массаж, он полезен и при просто вот не поперхнулся человек, а кашель есть. И вот там нужно что-то такое помочь организму вот это вот содержимое из бронхов эвакуировать. И для этого нужен вибрационный массаж. Вот в клинике мы делали это так, я даже встану, вы знаете, вот вы встаете, и вы человека вот так обхватываете, и он вдыхает, а на выдохе вы начинаете
своими руками имитировать кашель. Вот так, раз, два, три, да? То есть ребенку говоришь, кашляй, обхватил грудную клетку. И вот таким образом, такими сжимающими движениями ритмичными на высоте выдоха, стимулируя кашель, вы как бы ему вот это вот выжимаете. Положением на один бок повернулся с кровати, свесился, на другой бок повернулся с кровати, свесился, на руках походил, сделали обязательно массаж, поколотили, поперкутировали, постучали вот так, вот так, вот так. И вы помогаете, вы чувствуете, как вы прямо вот помогаете, и человек покашлял, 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 и как бы откашлял вот это все, и ему уже стало легче. Вот это вот такое из моего опыта. Кто-то что может еще добавить? Ну, я поэтому могу добавить еще одно упражнение.